Друзья, приветствую вас на своем канале Пламя. С вами Олег Михайлович, город Майкоп. Друзья, в этом видео я хочу показать вам, как правильно рассчитать дымоход в камин или мангал, как его устанавливают и какие разновидности бывают. Значит, после просмотра этого видео вы уже ошибки свои сведете к минимуму. Друзья, почему я вас пригласил на второй этаж? Именно здесь и происходит установка дымоходов. Дом, в котором я собираю камин, из двух этажей. Второй этаж вот такой в виде мансарды. И, значит, дымоход был здесь уже кирпичный выложен, но ребята неправильно рассчитали. Были дымоходы вот такого сечения. Ну, то есть стандартный классический печной дымоход 12 на 12, ну или с учетом швов 14 на 14 сантиметров. Для тех каминов, которые я собираю, там, да, у меня здесь два камина будет, такое сечение дымохода недопустимо в корне. Значит, объясняю. Объясняю популярно, доступно и понятно. Значит, ну вот здесь у меня задвижки. Вот они поворотного типа. Вот так выглядят. Перекрывает канал, открывает канал. Это все я буду устанавливать. Сейчас я определяюсь с высотой, так чтобы хозяин пришел и перекрыл задвижку. На первом этаже задвижку я не устанавливал, потому что человеку неудобно будет закрывать ее и открывать. Это под самый потолок, просто физически не достанешь. Когда печник собирает печку для человека, для заказчика, он прежде всего должен себя ставить на его место. Будет ли ему удобно, будет ли ему комфортно, как он будет воспринимать вашу работу, ваш труд. И, значит, друзья, еще здесь будет печка устанавливаться, типа буржуйки. Мне тоже надо рассчитать так, чтобы задвижки не, чтобы она не перекрыла эти задвижки. Так что вы все продумываете, на несколько шагов вперед все просчитываете, и уже тогда непосредственно устанавливаете. Дымоходы у меня 300 миллиметров сечением. 300 миллиметров, ну, понятно, да, что это вот диаметр 300 миллиметров, 30 сантиметров. Основная часть видео, как рассчитать сечение дымохода. Есть очень много схем в интернете, печники почти все этими схемами пользуются, пытаются там высчитывать объем помещения, размеры портала, все там 1 к 2, 1 к 4, сечение дымохода. Есть самое простое правило. Значит, смотрите, если у вас камин до метра, вы делаете 25 на 25 сантиметров. Ну, для тех, кто не знает, что такое 25 на 25 сантиметров, это вот это называется сечение в кирпич. То есть не в два кирпича, как многие думают, а в кирпич. Кирпич, вот, 25 сантиметров и вот так 25 сантиметров. Значит, ну, получается по факту 27 на 27 сантиметров. Почему? Потому что слева, справа, сверху, снизу еще по сантиметру шов. И получается 27 на 27 сантиметров. Друзья, минимальный размер дымохода должен быть у вас. Если вы сделаете вот такого сечения дымоход, то у вас работать камин просто-напросто не будет. Если у вас вот такой мангал, то и дымоход должен быть вот такой. Ну, 1,5 кирпича, 2 кирпича. Задача дымохода. Почему же именно вот такие дымоходы надо делать в мангалах и каминах? Тут уже, друзья, длина трубы не имеет такого значения, как сечение дымохода. Очень часто мне присылают видео, где сечение дымохода заужено.
и они мне пишут, что мы уже и трубу удлинили, и ничего не помогает. Совершенно верно, что не поможет, потому что длина трубы, она не дает такого эффекта. Почему так делают люди? Потому что в мозгах у нас засела вот эта идея, что труба тянет дым. Труба не тянет дым, а костер, горячий воздух заталкивает дым в дымоход. Поэтому очень важно сделать конструкцию аэродинамической, вот такой вот формы. И дымоход должен быть в пропорциях и в соотношениях обязательно. Если у вас будут все эти нарушены все эти правила, то у вас будет камин дымить. Значит, смотрите, на работу дымоходов, на работу каминов 3 фактора влияют. Первый фактор – это неправильно рассчитано сечение дымохода. Второй фактор – это неправильно собран весь камин. И третий фактор – это наличие сквозняка. Если есть сквозняк, какую бы вы конструкцию ни собрали, ничего не поможет. Даже если насос вы поставите на трубу, он будет выкачивать воздух из помещения, да, из мангала. При наличии сквозняка все равно будет выдувать дым. Это уже проверено, ребята. Просто поверьте мне на слово. Конструкция, если неправильно собрана, тоже будет дымить. И если сечение. Повторил вам, да? То есть вот 3 основных фактора. Сквозняк или же приточного канала нет. И вот смотрите, вот здесь в помещении приточного канала нету. Приточный канал в камин будет с 1-го этажа с улицы подведен. Это обязательно я уже делаю, уже тоже проверено, что сколько воздуха выкачало из помещения, столько должно и прийти в помещение, чтобы не создавать разницы давления воздуха на улице и внутри помещения. В принципе, основное я вам и рассказал. Что вот, Михалыч, почему называется базальтовое или каолиновое одеяло? Вот отвечаю на ваш вопрос. Почему называется одеяло? Потому что им можно укрываться, да? Вот. Лег на кровать, и одеяло есть. Так, друзья, пару слов в заключении хочу сказать. Железные трубы утепляют базальтовым листом по 2 причинам. Первое, чтобы тепло не передавалось на кирпичную кладку. И второй, для того, чтобы не образовывался конденсат на железной трубе. Как известно, тонкая листовая сталь, она как быстро нагревается и быстро остывает. Когда дым проходит по трубе и труба, допустим, быстро остывает, то образуется конденсат. А когда она обмотана базальтовым листом, или как у меня здесь керамоволокном, то остывание не происходит, и дым выходит со всеми парами, то есть конденсата нету. Так что вот такой небольшой обзор. Друзья, пару слов рекламы. Мой сайт mangalyplamya.ru, на нем представлены все мои проекты. Проект можно выбрать здесь или же вот здесь. Проекты есть разные, есть мангалы с печками под казан, с духовками, с коптилками. В общем, выбираете проект, обязательно регистрируемся, пишем свой номер телефона и адрес электронной почты. Это надо для того, чтобы не потерять свой приобретенный проект. Оплачивайте, и вам все ссылки придут на почту, или же в вашей корзине будут эти ссылки. Вы все скачиваете и устанавливаете проект. Также всегда можно связаться со мной. Здесь есть мои контакты, все данные, все указано. Так что, пожалуйста, приобретайте проекты для самостоятельной сборки. Проекты состоят из 3 рабочих файлов. Первый файл – это порядовка. Вы ее распечатываете, там нарисованы, как лежат кирпичи. На 1-й, 2-й, 3-й ряд, и так далее. Вы по порядовке собираете печку или мангал, или камин. Второй файл – это количество материалов, посчитано, сколько кирпичей надо, сколько смеси. И 3-й файл – это непосредственно 3D-модель, собранная 1 к 1 с настоящим, то есть из настоящих кирпичей. Высылаю на электронную почту, значит, все файлы. Инструкция есть, как все это установить
скачать и распечатать. До новых встреч. Подписывайтесь обязательно, кто еще не подписался. Ставим лайки. И ждем новых моих роликов на моем канале Пламя. А вам всем желаю здоровья, удачи в делах. Всем пока.